ты затеяла? Слинять решила? Слинять? Слинять? Толстый хоббит всегда так ласков. Смеагол показал им тайный путь, который никто не смог бы найти. А он говорит слинять. Слинять. Очень по-дружески, да, моя прелесть? Очень по-дружески. Хорошо, хорошо. Ты напугал меня, спросонья. Что ты хотел? Слинять. Ладно, говори, что хочешь. Простите, что бужу вас, мистер Фродо. Нам пора двигаться дальше. Еще темно. Здесь все время темно. Еда пропала. Эльфийский хлеб. Что? Это все, что у нас было. Он взял его! Только он мог! Смегол? Нет-нет, только не Смегол. Он не ест гадкий хлеб эльфов. Ах ты лживая крыса! Что ты с ним сделал? Он не ест хлеб. Он не брал его. Смотрите! Что это? Крошки на одежде. Он взял его. Он его взял. Я наблюдал за ним. Он все время набивал рот, когда хозяин не видел. Это подлая ложь! Ах ты, гадкая, двуличная мразь! Сэм! Как ты смеешь? Перестань, Сэм! Я убью его! Сэм, нет! Простите, простите. Я не хотел, чтобы зашло так далеко. Я просто очень разозлился. Давайте отдохнем немного. Я не устал. Нет. Вы не просто устали, вы измотаны. Этот голум, этот Мордор, эта штука у вас на шее. Я могу помочь. Я могу понести его немного. Понести немного. Я могу понести. Взять эту ношу. Отойди! Я не заберу его! Я только хочу помочь. Видите? Видите? Он хочет взять ее себе. Заткнись, гад! Убирайся! Пошел прочь! Нет, Сэм. Это ты. Прости, Сэм. Но он лжет. Он клевещет вам на меня. Ты уже не поможешь мне. Вы же не серьезно? Иди домой.